подключили офис к ИВП. В общем, поставили два АВР и реле напряжения на каждую фазу. Инвертор гибридный подключили через АВР. Почему? Потому что он у нас однофазный, а сеть трехфазная. Мы не можем использовать его по полной. Поэтому подключили так. Также у нас есть еще один АВР. К нему подключен генератор. Если нет света основного, он будет брать отсюда Если он садится, заводим генератор Первый автомат срабатывает на генератор И заряжает Наш э, Инвертор батареи Ну в принципе сейчас Выключим свет 3, 2, 1 Свет Работает сейчас от э, Нашего инвертора С батарейкой Когда появляется свет вот Включаем свет 3, 2, 1. Свет появляется э, от городской сети. В приоритете все выставлено на городскую сеть. Заряжается батарея и весь офис дальше работает от городской сети.